У нас включили? У нас игра э, шоу эксперт. Ведущий эксперт, э, тема значит, футбольный эксперт. Решаем проблему, почему э, вратарь пропускает очень много голов. И я сюда переводчик. Ну, естественно, они меня не видят. Да? Хорошо, поехали. Давай, нам нужен импульс. Три, и два, и один. Поехали! Поехали. Добрый день. Скажите, пожалуйста, когда ваш воротарь начнет отбивать мячи? Проблема, конечно, очень большая. очень большая. Мы надеемся, что мы еще подучим нашего Шавковского, и он начнет забивать голы, и мы попадем на чемпионат Европы. И все же когда воротарь начнет отбивать мячи? Ну, может быть, это зависит от финансирования. Вот мы сейчас ждем, когда господин э, про... да профинансирует, профинансирует наш клуб. Э, дела, конечно, очень-очень идут туго. Заменим Шавковского на другого специалиста, на другого вратаря, и будет как бы, вопрос решаться таким образом. Если нет, то будем учить Шавковского, может быть, прооперируем его, дабы увеличить его рост. Но ну, я так понимаю, дело в основном финансирование. Конечно, конечно финансирование. Конечно. Весь вопрос недостаточно финансирован. И денежки как раз выделятся на операцию Воротарюшу, но углевиду. Ну да, либо замена, либо операция. Вот я надеюсь, что ваш канал как можно больше даст рекламу. Господин Ахметов нас услышит. И... Ну мы, будем конечно надеяться. же, такие большие спонсоры. Канал у нас небольшой, но мы все-таки будем стараться делать. А зачем делать... тогда вы пригласили на нас? Ну, мы же вам помогаем. Чем? Финансированием. Да я понимаю, что вопрос. недостаточно ну надо искать возможности в таком случае <laughs> да, я хочу обратиться к зрителям вот если вы хотите видеть нашу команду да, нашу сборную Украины в чемпионате Европы, то Просто, примите активное участие, дабы Шапковскому удлините. Руки и ноги. Конечно вот. ты же, перестал. Я думаю, это будет просто дешевле, чем купить другого вратаря. Конец!